В 1622 году испанский галео Нуэстро Синора де Атоха потерпел крушение у берегов Флориды Кис, наткнувшись на риф во время урагана. Корабль возвращался из Нового Света в Испанию, везя на борту бесценный груз, тонны серебра, золота, изумруды, из колумбийского родника Муза, монеты, оружие и другие сокровища. Большинство членов экипажа погибло вместе с кораблем. Спустя более 350 лет, в 1985 году, американский охотник за сокровищами Мел Фишер после 16 лет упорных поисков нашел главный клад Сатоши. Его находка – более 40 тонн драгоценностей, около 114 тонн серебряных монет. Золотые изделия, изумруды оцениваются в 450 миллионов долларов. Это открытие стало сенсацией и дало начало судебной борьбе со штатом Флорида за право владения находкой. После восьми лет судов Верховный суд США признал за Фишером и его компанией исключительные права.